Встречу глава региона начал с информации по ликвидации последствий крупных происшествий. В Киржачском районе фактически полностью удалось восстановить социальную инфраструктуру после взрыва боеприпасов на территории воинской части. Все местные жители из ПВР вернулись в свои дома и в ближайшее время начнут получать выплаты за поврежденное и утраченное имущество. Также сейчас в центре внимания региональных властей Александровский район. Из-за разгула снежной стихии в эти выходные без электричества остались 56 населенных пунктов. По сей день там работают специалисты со всей области. Как наши электрики уверяют, что за сегодня уже окончательно подключение будет восстановлено, в том числе в дачных поселках. Как это происходило? Земля еще влажная, еще такая болотистая, грязная. Деревья, лежащие на просеках, не позволяют технике быстро доехать до обрыва провода или упавшего столба. Пока одно устранили, включают трансформатор, опять короткое замыкание. Значит, дальше на сети где-то тоже обрыв. И так шли вот несколько дней. Параллельно с решением насущных вопросов областные власти продолжают большую работу по строительству и реконструкции социально важных объектов. И проблем в этой сфере тоже хватает. Например, драмтеатр до сих пор не могут восстановить после пожара. С подрядчиком возникли серьезные разногласия по оборудованию. Завершилась эта история уголовным делом, арестом руководителя компании и поиском нового подрядчика. Губернатор заверяет, речь по-прежнему идет только о техническом оснащении. И этот вопрос планируют решить за 4 месяца. Из всего суммы контракта мы выделили как раз стоимость оборудования и стоимость пусконаладочных работ, которые завершают работы. Все там поставлено. Пожарная сигнализация, лифты, одежда сцены. Все сделано. То есть, может быть, даже надо сделать экскурсию какую-то. По большому счету там все сделано. Более 90%. И фронт работ по восстановлению значимых объектов для региона власти планируют увеличить. В частности, уже летом планируется передача усадьбы Храповицкого из федеральной собственности в областную. В первую очередь там хотят привести в порядок территорию. Вот это, наверное, будет приоритет. Парковое хозяйство, каскад фонтанов, пруд и так далее. И будем разрабатывать проекты консервации самого основного здания. Потому что вопрос сейчас не о реставрации идет, а хотя бы, чтобы вода не заливалась, крыша не обвалилась и так далее. Чтобы хотя бы закрыть окна, то есть как-то остановить разрушение. Этим летом региональные власти планируют подписать еще одно важное соглашение с компанией, которая займется строительством спорткомплекса во Владимире на пересечении улиц Мира и проспекта Строителей. И эта же компания в рамках государственно-частного партнерства окажет помощь в реконструкции стадиона «Торпедо». Реконструкция стадиона «Торпедо», в зависимости от наших хотелок, столько-то мест на трибунах, такой-то высоты, такого-то цвета, вот там под трибунами такая спортивная инфраструктура, будет стоить от 4 до 7 миллиардов. Возьмем примерно 5 миллиардов. Предположение в ГЧП у нас следующее, что мы после проектирования делаем первый грант, где-то 500 миллионов, а остальное до 2042 года расплачиваемся. По системе государственно-частного партнерства в планах властей сделать и парк у Дворца детского и юношеского творчества. Разработку проекта благоустройства, финансирования нашли. И планируют власти к этой работе привлечь специалистов из Китая. Во Владимире ждут делегацию из Пекинского института ландшафтного планирования, которые окажут помощь в реализации амбициозного проекта. Ирина Шульга, Владислав Панин, телеканал «Вариант».